Костер на ночь опять сделали. Надея. В основном цирина. Цирина и сушина, да, Федорович? А? Цирина и сушина, да? Нет, 2 сырых. 2 сырых, вот, стенка сделана. Ну вот, сделан такой ночной костер. Вот смотрите, и елка. Елка, она стреляет. В ней находятся смоляные кармашки. И выстрел происходит... Смоляные кармашки. И они выстрел просто по радиальному. Вот сейчас она нагреется вверх, вот эта штука. Если отбойник вот такой толстый не поставить, вот, вверх. И будет стрелять прямо в мою сторону. Завтра вот на... Как называется? Дермит? На дермите посмотрим, сколько на мне это... Будет пробоин. Да. Вот на ночь. И квадратики, вот они. Вот сейчас не сосредоточилась, сейчас сосредоточится. Вот четко видите квадратики по радиалу. Если по ним есть смоляной кармашек, он стрельнет. Вот эти из квадратиков. Ну вот угли нагорели, сейчас жарко и здесь. Вообще хорошо, все жарко. Давайте посмотрим, что может залететь к нам. Вот эти квадраты, если смоляные кармашки есть, вилки, то могут залететь к нам. Вот или сзади. Вот так все горит она. Шалаш полностью. Ну, вот постепенно угли нагорели, греют угли, а не костер. Ну вот Надея в рабочем варианте. Можно медитировать. Можно сказать, вокруг холодно, а нам тут тепло. Угли дают жар. Разделся даже вот. Вот одно блин, второе. Вот, стрельнуло сейчас. Вот. Спокойствие и умиротворение.